Всем привет, с вами обзорщик Гибрид. Сегодня я буду играть в игру под названием Slime Rancher. И у меня выскочила мышка. Твою ж дивизию. Подождите секундочку. Я вернулся. Просто я настраивал мышку. Она у меня постоянно выпадает. В общем... Как вы видите, мой инвентарь, я тут немного позанимался с бурами и позанимался с насосами и пасеками. Но пасек у меня тут нету. И я вам сейчас сюрприз покажу. Мне кажется, некоторые удивятся, а может и не удивятся, я не знаю. Ну, в общем, вы видите все своими глазами. Скалистый гордо подписчики. Подписчики скалистый гордо. Розовый гордо подписчики. Подписчики скалистый розовый гордо. Ой, блин, как же лагает, это жесть, как. Смотря, вы не удивляйтесь сильно вот этим вот слизнем непонятным, невидимым. Это я просто открыл ту локацию, которая с медовыми слизнями была. И, в общем, я совсем забыл про вот этих слизней, которые невидимыми становятся. Это... Они называются, по-моему, хищные, да. Я просто иногда забываю их название. Не знаю, с чего бы это. В общем, они так могут становиться невидимыми. У меня, кстати, еще их оригинал есть. Они, кстати, довольно редко попадаются. Но, в общем, они выглядят вот так при смешанности. А без смешанности я вам сейчас покажу. Ну и все, в принципе... в локации, которая около моего дома, у меня больше ничего нового не появилось. В локации, которая около дома у меня. Не знаю, нафига я сюда пришел. Подождите, я сейчас вернусь просто. Я сейчас тут сбагрю все это. Отнесу в этот. В общем, мне нужно кое-куда вот глубинные соляные растворы, спиральный пар. Про нефть отнести мне нужно, и мы с вами еще будем ловить гордо. Возможно, мы с вами будем еще ловить гордо. Возможно, я не обещаю. Ну, в общем, я сейчас вернусь. Продолжаем. В общем, то вот фабрикатор мы... видите, мне нужно кое-куда еще сбегать. В игре мне нужно еще сбегать туда, где первая локация с розовыми слизнями. Это близко. Так что могу, в принципе, с вами сбегать. Там просто у меня нужные ресурсы, которые для производства вот этой как раз устройства, при помощи которого я притарабанил сюда гордо. Для производства этого устройства в лаборатории нам понадобится немного желеобразного камня. А так у меня все остальное уже есть. Вот, давайте, пошлите. Ну что, побежали? Короче, подождите, я сейчас вернусь. Продолжаем. Я, кстати, говорю продолжаем, потому что у меня пауза просто стояла, поэтому продолжаем. Сейчас мы будем с вами изготавливать ловушку для горда. А, нет, не будем. У меня жужжащего воска нету, блин. Блин, жужжащего воска нету. Плоховато.
Ладно. Раз не получится, значит в следующей серии попробуем делать. Кстати, следующая серия или сегодня вечером выйдет, или на следующей неделе. То есть не на этой неделе, которая с понедельника по воскресенье, а на следующей неделе. То есть не та, которая сейчас будет, а та, которая после этой будет. Но я надеюсь, вы поняли меня. В общем, в течение этого времени видосов не будет. И сегодня или вечером еще успею один видеоролик для вас еще один ролик сделать, или сегодня вечером, или на следующей неделе. Но я вам объяснила это как уже. Так что, чтобы потом на меня не кричали в комментариях. Что типа, не выпускал видео, блин. Выпускай живо, чтобы такого не было. Потому что я вам объяснял все. Кстати, почему я ставлю паузу, а не показываю вам все? Я думаю, все это знают, потому что... Ну, чтобы вам показать то, что вам будет интересно. А вам вряд ли интересно, как я хожу, собираю порты, отношу их в порт-маркет. Ой. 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 И вы ничего не видели. В общем, вам вряд ли интересно, как я собираю порты, хожу в порт-маркеты, сдаю, как я собираю ресурсы там с насосов и буров и отношу их в лабораторию. Вам вряд ли интересно на это смотреть. Именно поэтому я ставлю паузу. Хотя, кому я это объясняю? Меня вообще смотрит. Ладно, тогда к следующему видео я подготовлюсь и наберу где-нибудь жужжащего воска. Ну, а сейчас, как я и обещал, я вам покажу это... В общем, как... Блин, зависло. Как выглядели хищные слизни там в оригинале, как они выглядят. А потом я вам покажу еще одного нового слизня. Это саблезубый слизень, но мне кажется, вы уже примерно представили, как он выглядеть будет. Мне почему-то так кажется. Не знаю почему. Ну что ж, пошлите. Кстати, в следующем видео я возможно покажу вам еще вот эту как раз таки локацию, где я нашел этих слизней саблезубых. Это вот она, вот эта локация, телепорт к этой локации. Я вам ее покажу или в следующем видео, или в последующем видео. Ну, в общем, я вам когда-нибудь их покажу. Я когда-нибудь ее покажу вам. И я вам потом... У меня еще один был слизень новый, но я его у себя не содержу, потому что... Мне кажется, после того, как я оттарабаню его к себе, у меня начнется полный хаос на ферме. Не знаю, почему мне так кажется. Может, потому что это квантовый слизень, и он просто выходит из загона, если его не кормить. А я часто забываю своих слизней кормить. Ох, смотря, вот они. Вот эти вот слизни, которые оригинальные, это просто хищные. Они довольно редко, кстати, встречаются в природе. А сейчас я вам покажу, пока не прошло еще 10 минут, я вам в доках покажу моих слизней, которые саблезубые. У меня там было 3 типа... Ай, да блин! Какого фига, я не понимаю. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Время просто подходит к концу, поэтому я вам покажу в следующем видео. Ладно, всем до свидания, всем пока, до новых встреч.